еще одну находочку. Сигнал верховой был. Тут по под этим пинпоинтом У нас верху и высветило. Это, походу, кольце обломано серебряное. Такая вот находочка. Обломано серебряное колечко. дальше. А мне дало еще одну находочку. Сейчас будем делать шум. Вот и стежка на работе. еще одну находочку сейчас подойти да, что она такие от курицы. курица такой да. а вот чудо находочка так, вот что-то тут вообще ничего О, что а мне дал еще одну находочку, Сейчас буду делать еще одну. Саму Понятно, ничего. Все, зала неаксимую. Сейчас я мне про тройку лучше покажу, что это монет. Вот монеточку выдал, вот походу копеечка, николайчика. Сильно терты, не буду бы эту Сегодня Сильно неселячек николайчик Николаичек Такая вот находочка. Хорошо, шукаем дальше. А мне дал вообще одну находочку. Такую вот монеточку. поздних 15 коп 61 год. Вот. Такая вот находочка. Ну что, шукаем дальше. Да, мне дал вообще одну находочку. Такую вот монеточку. монетка сейчас я про тройку лучше покажу что вот монеточка выдала 3 копеечки 1924 года. Всех кто-то на полосу глупый. Кому разню не буду, я еще похожу трошки. Какие находки будут? Все в конце видео покажу. А мне дало еще одну находочку. Так вот монеточку. Две копейки. 26 год. А лучше двадцать вот, вот монеточка. Хорошо Сука, А мне дал еще одну находочку. Сейчас буду делать сошьем такие. углом обломышек перстенка. Интересно, семьдесят было семьдесят девять было, да, вот царёчка, другого металаюсь, друга, тысяча восемьсот непонятно эти вот. шукаем дальше Мне дало еще одну находочку. Сейчас будем дивиться, что них Конечно, видно погано. Но ничего не поробишь. Две копеечки. Короче, ранний совет. Такая вот находочка. Шукаем дальше. А мне дало еще одну находочку. Сейчас будем думать, что у нас такие... Метос. Смотри, ребята, две копеечки. походу, Мимочка. Вот я тебе... вот находочка. Все. Шукаем дальше. А мне дал еще одну находочку. Сейчас будем дивиться, что он. Ух ты ж, Йохан. Карась. Что-то дядька непонятный. Я такой не знаю. Серебряха. Ого хэшишу. Катокуры. Пятьдесят центов. Тысяча девятьсот двадцать первый год. Да. Матера такая находочка. какие-то всадник. Четыре льва. Чья вон хоть бог, знаю. Такая вот монитосочка. С таким дяденькой. Что, шукаем дальше. Что, подобьем этого нашего копа. Что-то трохи накопали. Церкви больше десяти штук серебряшек трошки на было ну, а сейчас все по порядку <coughs> такого вот штучка выдала походу с подсвечника подсвечник был вот штучка выдала потом кусок транспортера такая вот штука Такую штучку дал застежка так петуха такого сикового такого вот застежечка походу от плаща Такую вот штучка непонятная, тут все мы такие, так вот такая вот штучечка, какую-то закрывочку чего вот штука, так, в люльку таким табак набывал вот такой штукой вот каниночка. Кружочек какие-то. А штука непонятно что. Так, советский пуговец. Такие вот царский пуговец. Зерлом. Такие пуговицы. Такие вот пуговицы за рулом. Такие пуговицы за рулом. Бух. Такие вот плавец советский, такие плавец, так такие вот плавец согнутый с малюночком таким накхилом. такие вот пуговицы. Так. Два таких вот пуговца. каминочка еще одна. Так. так. <coughs> Два колечка. Одна такие вот. Другие такие. такие вот борцы. Все понятно, что он такие. Так. Трещи самых наглухо совета. Наша ходячка сети копеечно. Так, поздние советы пятерка и 20 копеечек, 60%. Так, две единички поздние советы. 3, 20 копеечных тоже поздний совет. Нет, 320 копеечных. 15 коп 61 год. Так, такие вот пуговец с обломыш от перстенька такие вот перстенек был так обломыш от хрестика одна часть другая часть ну. так. вот пуговенция. Так. Такие вот хрест еще. Такие вот хрестик

Две копеечки двадцать шестый. Две копеечки двадцать четвертый. Двадцать копеечек 48. Пол копеечки 25 год. Вот. Так, две копеечки, двадцать шестый год. Так, теперь поехали по царькам копеечка 1820 года еще 26 так одна копеечка серебром 1840 год так копеечка 1819 года так. две копеечки

Одна копеечка 1901 года. Так. Одна друга копеечки 1896. Так. Одна четвертая копеечки серебром 1840 -го года. Так. Одна копеечка, 1903 год. Вот. Так. Одна друга копеечки, 1909. Одна друга копеечки, 1909. Так. Две копеечки. 1814. Так. Две копеечки. 1812 так одна друга копеечки 1897 так копеечка под убыта такая вот так копеечка николаевская тоже под убытом все вензелек выйдет, ващик так, одна друга копеечки 1896 походу, год так так вот монетку приподнял думал что серебро у нас никеля итальянского я на букву чи чечеренство что-то такие Такие вот монеточки. Так. Кусочек кольца серебряного, обломанного. Сережечку серебряную. Так. Хрестик такого вот серебряного приподнял. Варвара.

Ну что, на этом мы будем начинать и заканчивать наш сегодняшний клуб. Все, это рух я Всем до встречи. Побачимся на следующем копе.